Есть номер телефона, иногда и звонит, пишет. Я Что его, говорит? записал его номер, вентилятор. Серьезно, он так у тебя и записан? Потому что реально вентилятор. Что, ты говоришь, ну говори, толпой нападаешь, нападай. Но види туда, блин, види туда. Я приехал, молодец. Перчатки одевай, заходи. А что не заходишь? Пускай тут приходишь, шкуру сниму. Ну, одевай перчатки, иди шкуру, мясо отрежь, ногу оторви. Есть такое? Есть. Ну, а что не выходит?